Вас вітаю в ефірі вісті тема дня для вас студії працює Анна Черненко. І сьогодні ми торкнемося теми, як кажуть, духовної по справжньому духовної. Ми будемо говорити про те, якою повинна бути сучасна церква. І для цього ми запросили до нашої студії гостя. Це Віталій Дмитрович Фалій, єпископ, старший священнослужитель церкви благовість, доктор теології. Я вас вітаю. Вітаємо вас і одразу з питання адже і в темі подано питання, і хочеться почути від вас, а, якою повинна бути сучасна церква, церква третього тисячоліття. Чому навіть о, виникла потреба підіймати це питання? Можливо, ось усіх на слуху, те, що люди забувають про цінності духовні, що цікавить виключно світ матеріальний. Можливо, це, можливо, є яка ще ваша думка, тим більше що доктор теології і науковий зріс, і єпископ. Тобто, по повні, я думаю, ви можете відповісти на це питання. Тож, будь ласка, якою повинна бути сучасна церква третього тисячоліття? Для нас очень важно, всех священнослужителей всех церквей, независимо от конфессии, открыть истину в том, что церковь третьего тысячелетия должна возвратиться в первое. Это мы называем в апостольское время, в которое время церковь была сильной, могучей, она была побеждающей. И в те времена, в самые сложные времена, гонений, Инквизиции, она сумела даже покорить своей силой и своим духом римскую империю. Это была могучая, которая встала в то время, как большая сила. Но церковь своей преданностью, она смогла выстоять, отстоять и примером своим грядущему поколению показать о своей могущественности, силе своей, без оружия, без слова, но с властью Божией она смогла пройти вперед и оставила за собой силу. Это корень христианства, это победы. Победы над проклятием, победу над колдовством. Победу над волшебством. Победу над тем, чем люди сегодня связаны. И от чего не могут им никто помочь. Ни наука, ни медицина, ни знания людей. Но церковь может это предложить. Это через евангельскую весть. Весть Иисуса Христа. В котором есть жизнь, свобода, победа и счастье людей. Не секрет. Все больницы переполнены. Переполнены люди несчастьем, бедами и горем. И что самое основное давит людей, это депрессия. Но церковь она через свою евангельскую весть от начала и до сегодняшнего дня несет свободу от этого проклятия. И в церковь этими побеждает. Не могучие силы своей, а властью Слова и властью Божьей, которую дает ей Бог. Повернение, повернение на плане веры, правильно я понимаю? Глубины, масштабу веры, так? Це а, мається на увазі. Церква повертає глибину тайну сили, в чому заключається життя, і вона повертає, в чому заключається смисл, і в чому можна отримати свободу. А як же можна ось у нашому все ж таки в повній матеріальному світі зрозуміти і оцінити благо нематеріальне? Нематеріальне благо оцінюється тоді, коли людина має все і щось втрачає. Не секрет, що люди звертаються до Бога тоді, коли їм важко, їм трудно. Они не знают, куда идти и что им делать. Я вспоминаю свое время, мне было 30 лет тогда, когда в мою жизнь вторглась самая тяжелая болезнь. Я тогда уже был бизнесмен, у меня были деньги. Я занимался определенной деятельностью. И в мою жизнь вторглась болезнь рассеянный склероз. Это та болезнь, которую никто не лечит. И никто помочь в этом не может. И в том состоянии я думал об одном, что дальше меня ждет. И я понял, в чем есть сила церкви. И сила в Боге. Я начал обращаться к Богу. И в тот момент я понял, что материальные блага с жизнью, здоровьем сравнимые с нематериальным. Это духовность. И чем болезнь приближалась больше ко мне, я был ближе к Богу. И только через молитву, веру, через чтение Писания я получил свободу от этой болезни. Будучи инвалидом, 12 лет на группе с рассеянным склерозом. Я сегодня смело могу сказать, я свободен. И хочу всем сказать, что свобода приходит в нашу жизнь через веру в Иисуса Христа и веру в Писание. Виталий Дмитриевич, вот вы с собственным прикладом, так, наводите собственный приклад. Хочу тебя спросить, вот чаще до церкви все-таки идут люди такие Дорослі, навіть похилого віку, в такі вже мудрі. Як же залучити молодь, повернути її з цього середовища, яке атакує ось цією так званою поп культурою, подібними речами? Як залучити їх? Як зацікавити? Адже досвіду ще замало. Бог нам дозволив мати практику, і не тільки наша церква. Я знаю, що і і ти і протестантські церкви дуже багато працюють з молоджі. Может быть, время такое, что о нас мало говорят, больше говорят о политических проблемах, других проблемах, и это больше э, показывают на телевидении. А христианство более отдвинули, я сегодня говорю, не касаясь конфессии, все христианство отдвинули на задний план. Но все христианские церкви, как православная и другие конфессии, они много работают с молодежью. На сегодняшний день наша церковь много работы, имеет опыт, большой опыт работы с молодежью. Мы работаем с подростками, детьми и молодежью. Старший мой сын работает с подростками. Ежелето они каждый год вывозят детей на озеро, на речку. Они собирают группы молодежи, занимаются спортом, имеют соревнования по футболу и другие. И я увидел одно – когда идет христианская молодежь, они приглашают с собой друзей своих, которые мы называем не христианское. Они христиане, только они мало знают о Боге. Сегодня нельзя сказать, что все не христиане. Они христиане только они не знают. И вот они, когда приезжают с подростками, они проводят день и они, возвращаясь домой, они говорят: оказывается, можно без пиртного, без курева, без ä, плохих слов провести прекрасное время. И у них появляется желание, и мы видим, с каждым годом детей, подростков увеличивается вокруг так называемой христианской молодежи. Такая же самая ситуация и среди молодежи студентов. Мой сын заканчивает второе высшее образование, и у него много очень друзей. Он приглашает с института, с университета своих одноклассников на различные вылазки. И приходит много молодежи, и молодежь оказывается, они просто не знают, что есть такие прекрасные общения, где нет наркотиков, нет алкоголя, и есть прекрасные компании, где молодежь веселится, радуется, они устраивают различные мероприятия, вечера э, юмора, вечера красоты. Это различное увлечение. То, что сегодня идет в ногу с молодежью, просто об этом никто не говорит, и мало об этом говорят. А этого проходит много, есть, и для всей молодежи желающие лю, на любом уровне, с любым увлечением, Є предпочлення. Ну, я думаю, про це скажемо ми сьогодні. Почують нас глядач, що дізнається для себе нове. Але хочу запитати ось так: ще цікавість, хобі, так ось ви кажете спорт, відпочинок. А школа, недільна школа, чи є, чи працює, і головний результат. Є якийсь результат цієї школи. Нужно сказати, що в при кожній церкві, каждом приходе, приході монастирі воскресная школа. і они имеют особливий результат. Біблія говорит, Настав юношу в начале пути. Задача церкви наставить детей с раннего возраста, где их не цель, как они должны жить и моральные и духовные ценности поставить на свои места. И потому церковь именно это и делает. Результаты есть огромные, об этом мало говорят. Я хочу сказать, что кто не вводит людей в воскресную школу, они много теряют, потому что самая основная школа дает знания. А основной стержень духовной стабильности в сложное экономическое время, что сегодня даже и дети переживают, дает церковь. И когда дети приходят к Богу, и когда понимают, что Бог может решить многие проблемы, в этом есть большой плюс. И есть Колосальні результати. Ви знаєте, ось мені здається, ми говоримо так без прикладу, тут особистого просто нікуди. І хочеться запитати, яким має бути наставник, аби рівнялась молодь, дорослі люди, діти. Якими цінностями він має володіти, і взагалі, чи важко ось так пропагувати у складному світі такі гарні і грунтовні речі? Нужно признати, що бути священником складно. Потому что нужно служить людям и служить непросто. Это не просто цель службу. Для того, чтобы за тобой пошла молодежь или пошли за тобой люди, это надо посвятить себя этому. И даже, может быть, урвать ценность семьи и себя больше отдать в служение людям, нежели в семье. Чтобы люди за тобой потянулись, нужно полюбить дома престарелые. Чтобы тебя полюбили люди, нужно полюбить детей-сирот. Чтобы тебя полюбили люди, нужно полюбить бомжей. Чтобы тебя полюбили люди, нужно полюбить тех, которых не любит мир. И тех, кого мир сегодня отверг и не может помочь, их нужно полюбить, вместить, взять тяжесть их на себя, перенести эту тяжесть, посострадать, вынести эту боль. И когда ты вынесешь не одну боль, они скажут об этом другим. Сегодня есть такие люди, которые себя посвятили. И они служат, потому у них и успешные церкви. Тому за ними, мабуть, йдуть люди, розуміють люди і приходять до ось цього розуміння нематеріального блага. Ну можливо, це моя думка. А Хочеться запитати ще щодо саме сучасної церкви. Ми почали з цієї цього розмову. А, яка вона сучасна церква в плані інновації, в плані технологій? Чи залучено щось, щоб було доступніше? Адже світ знову ж таки хтось може провести за комп'ютером десь ще просто години, навіть дні. можно и так сказать. А что до этого в этом плане використовує самой церковь Благовесть, скажите? Церковь Благовесть в этом направлении, и я снова подчеркиваю, не только церковь Благовесть, все церкви, они используют все современные технологии от интернета до других возможностей, чтобы достучаться до людей. Но самое ближе, через что можно больше послужить людям, это личное общение. И ничего большего не приносит результата, как личное общение, беседа, встречи с людьми. У нас очень большой контингент людей с образованиями высшими, духовными, которые принимают людей. Есть тайные исповеди, есть тайные общения, тайные встречи, есть те беседы, где люди принимают боль людей. И каждый день у нас есть целая команда, которая служит людям на индивидуальном уровне и общаются с ними, и стараются им помочь. Потому что интернет, он настолько абстрактный, я бы сказал бы, и много чего там есть. Мы предлагаем людям. Но я хочу сказать, что лучше всего это личное общение. Повертаємось до того ж особистого прикладу, так на який людина може рівнятися, адже це людське, це близьке креатив, творчість, так ось, можливо, трошечки глибше. Програми ми про інтернет сказали, куди залучається церква, благовість, щоб навіть в знаєте, зараз можна модно і можна зустрічати, зіставляти на таких рингах інформаційних людей, думки, політиків навіть. Скажіть, будь ласка, ось чи церква і ви, власне, могли б виграти? подобную информационную баталию? Нужно признать правду, честно сказать. Церковь никогда не выиграет. Церковь, она от времен Христа, она и до Христа рождения, наверное, от сотворения мира, будет правильно сказать, она была креативной. В кого самые красивые храмы? В кого самый внутренний багаж духовный богаче? То, что внутри делает церковь, и то, что она расписывает, это внутреннее состояние. Зайдите в любой храм, и вы увидите, там самые искусные люди, там самые сильные люди, которые это делали, строили. И сегодня многим художникам непонятно это искусство. Они даже не могут сделать это в десятой части, потому что они делали это под Божьим помазанием. И святое помазание, оно вдохновляло им делать те вещи, что сегодняшний уровень далек. И сегодня наше э, искусство века, оно теряется. Зайдите в любой монастырь на территорию, вы почувствуете там особый дух, там особые люди, там особый дух, там особое творчество. Поэтому я считаю, что самые сильные люди вышли из церкви, самые э, знатные люди вышли из церкви, многие цари, они держались в церкви, многие правители, они держались Бога, многие писатели, сегодня не называем имена, они были христиане, они были верующими людьми, они были богаты и внешне, и духовно. Богатство внутреннее дает только Бог. И поэтому церковь, она богата. И последний момент. Вспомните из истории, у кого были самые большие библиотеки в церкви. І вони сталі в церкви, тому що там є саме большая багата книга, це біблія, якій є відповіді на всі питання. І давайте ось продовжимо тему. Хочеться запитати, так ось якщо церква немає, не потрібно, ви кажете, виходити їй на ринок, інформаційну баталію. Все ж таки. Багато людей не приходить до церкви, бо в них є такі речі, як інформація. Інформація подає її інтернет, телебачення. Скажіть, будь ласка, ви особисто дивитесь телевізор, так, телебачення, яку частину вашого часу воно займає? І, можливо, ось ваш погляд, знову ж таки, як у єпископа, як доктора теології, що треба змінювати? Я телевідія не смотрю, к сожалению, нічого. І смотрю тільки, може бути, раз в дві тижні новини. И то понимаю, они неполноценные. Мы живем в такое время. И поэтому сегодня информационное поле заняла реклама, заняла то, что продается. Все, что самое ценное, это духовное, его там нету. А меня интересует больше это. Я бы многое сделал, но от нас не зависит. От священников многое. Сейчас другое время. Время другое. И мы это понимаем. Поэтому мы делаем все, что можем. І з вашої сторони будем делать все, що можна, потому тому духовные духовні остаются, были, и є, і будуть. А можливо, є якась практична порада в плані того, що має бути просвітницька програма, якась зріз, так щоб поповнювати духовність. Чи все ж таки в рамках телебачення і інтернет ЗМИ це не дійде до того рівня, до настільки не дійде до серця людини? Може, коли інформація інтернету другі інформації да йдуть, але на сьогоднішній день я сміло хочу сказати при кожну церкву, при каждой церкви, при любой конфессии, направление вероисповедания, православная, католическая, протестантская церковь, независимые церкви, есть воскресная школа, есть образовательные, есть образовательные высшие школы, институты духовные. И поэтому я предлагаю всем, где бы вы ни были, запомните одно, Бог один, и вера одна, и крещение одно. Много церквей, и в каждой церкви есть образовательные институты, школы, как я уже говорил. И я предлагаю всем пойти и начать с малого. Повести детей своих, а потом и самим приобщиться к этому. Только не к воскресной школе, а по возрасту. На каждый возраст предлагается своя программа. И каждая церковь это делает. Виталий Дмитрович, и на останок хочется почути побажання. Нас дивляться глядачи двух каналов, форы и фавориту, так? чтобы вы побажали саме цим э, людям, які переглянуть Нашу програму, куди їм направити себе ось просто після перегляду, над чим замислитися можливо? Зверніться, будь ласка, у вас є, так, є така змога. Скажіть, чого не вистачає? харків'янам? — Це прекрасну можливість і час звернутися. Хочу вам всім сказати християни, Сьогодні немає вірусних людей, сьогодні всі християни. Іщіть церкву, в которой ви найдете покій. Йдіть туди, де ви зможете злужити внутрішню тяжкість. Поверьте, финансы много не решают. И уровень положения не решают. Мне приходится встречаться с многими с вами и общаться в личных беседах и на различных церемониях. И я одно узнал. Деньги счастья не несут. Знание, уровень, положение — все это временно. Душевный покой, который был, есть и будет, который приходит от Бога, он нужен всегда. Идите к Богу в любую церковь. Самое основное, чтобы вы нашли внутренний покой. А покой это дает Господь. Я желаю вам Божьих благословений, мира и покоя, благодати и прорыва, успеха и божественной полноты, чтобы в ваших домах царила любовь, царил мир, царила благодать Божия, царила Божья полнота, а это приходит от Господа. Мира вам! Благослови вас, Господь! Я дякую, Віталію Дмитровичу. Насправді додати навіть на останок мені не залишається нічого. Можливо, тільки щоб наші глядачі почули, звернулись, подумали, зазирнули всередину себе і відшукали там дух, ці духовні блага, про які ми сьогодні говорили. Я нагадую, ми говорили сьогодні про те, якою повинна бути сучасна церква. І для цього запросили до нашої студії гостя єпископа, старшого священнослужителя церкви, благовість, доктора теології Віталія Дмитровича Валія. До побачення! Дивіться нас і надалі і повертайтесь саме до духу, до нематеріальних благ, до побачення.